Внимание! Купили биокамин под 640S. Встроенный фронтальный биокамин от фирмы Luxfire. Так он выглядит. Посылочка пришла, внешнюю упаковку уже сняли. Начинаем дальше открытие упаковки и смотреть, что внутри. Открываем. Так, что у нас тут? Ух ты! Тут даже комплекты дали биотопливо в подарок. Обалдеть! Это им большой плюс. Не употреблять в пищевых целях. Это самое главное. Продолжаем дальше. Аккуратно все запечатано, прям шикарно. 100 плюсов этому заводу. Вот непосредственно сам биокамин. Ух ты! Даже спички есть. Тоже в подарок. Хотя до доставки ничего не было доказано, что это идет в подарок. Спасибо огромное этому заводу. Итак, сам камин. Части и инструкция. Это, похоже, само сердце биокамина, топливный блок. Мы в дальнейшем распакуем. И основание. Обалдеть. Коробку на мусор. Начинаем вскрытие. Все. Наконец-то я его собрал и повесил. Мы его вмонтировали вот так. А красивый крепеж. И теперь висит вот так. Пробую поджечь. Торжественный запуск. Зажигалка. Вот он загорелся. Будем ждать, когда разгорится. Здесь сгорит ярко-ярко. Вот так разгорелся наш камин. Luxfire 640S. Висит красиво и очень красиво горит. Даже тепло исходит от него.